Загалом, за даними чиновників, опалювальний сезон 2012-2013 у населених пунктах області можна вважати безпроблемним, але не все так гарно у одеських МНСників. 300 одиниць техніки було підготовлено для роботи у зимових умовах. Їх технічний стан зовсім не задовільний. Удар в основному, конечно, на «Автодор», який вибирав сніг. І основні недостатки з'явилися те ж саме. что все-таки техника, которой у них нет, парк техники это все-таки старый парк техники, необходимо его обновлять. И на совещании кабинета министров э, были, как говорится, одного указания и обл. автодору, укр автодоры и э, об автодоры на местах и органам местной власти оказывать помощь, как говорится, об освежении данного парка машин. Все-таки данный парк машин не в полной мере обеспечивает работу, то есть быстро выходит из строя быстро выходят из строя. Техника старая, запчастей тоже невозможно найти, что понижает, как говорится, боеготовность данного подразделения. Такой же вопрос, как это вопрос с подразделением МЧС. То же самое парк их машин, тоже практически изношенный. Машины, можно сказать, 20-30 лет. Аналогичная ситуация склалась и с материалами. Хотелось бы, чтобы министерство, то есть Киев, помогал, этим подразделением вопросов финансирования по закупе горючих смазочных материалов. Я хотел бы сказать, что даже вот те запасы или то, что они закупают, им практически на повседневную жизнь не хватает. А когда приходится работать день и ночь, приходится работать день и ночь в усиленном режиме, то естественно у них это, как говорится цих запасів швидко ще і роботи вже становиться нічим. Олександр Міхеєв зауважив, що відомству дуже необхідна підтримка Києва, адже, хоч за календарем, вже прийшла весна, поки погода не балуватиме одеситів.